для нас игра очень важно, что мы имели шанс в том туре выйти на первое место в Сибири, но, видимо, они отошли после тяжелейшей поездки дали Восток в Сибирь, в частности, в Владивосток. И матч провели неудачно. Вот. Сегодня задача была, ребята, достаточно высокой мотивации, была задача выиграть, потому что типа, соперники очки потеряли, мы об этом знали. Поэтому, конечно, давление присутствовало, и какой-то такой физической ожидать было очень тяжеловато. Поэтому матч получился напряженный, очень много борьбы. Задача наша была сыграть с достаточно мощно в прессинге на всех резкое поле. Лежить в перепространстве, лишить пространства Самодина и под его сбросы и Гроботенко в том числе. Я рад, что оборона справилась, всей командой хорошо оборонялись, не дали практически одного момента совершенников. А сами имели, имели возможности и шансы, и искали шансы забить. В принципе, всегда стараемся атаковать очень много. Даже выигрывая сегодня 1-0. Они старались забить второй мяч. Но, к сожалению, были хорошие моменты, но не забили. Это такая мужская борьба, мужской футбол, такой, хоть она очень напряженный сам по себе. иногда красота футбол заключается на напряжении, в борьбе, в эмоциях. Поэтому сегодня все это присутствовало. Поэтому потому что игра боевая, но нам удачи больше сопутствовала. Команда заслуживала вот в принципе, по игре. Но вот то, что вот получилась победа на пенальти, которая, ну, немножко так, не скажу. Но у вас такое ощущение не, не что Неполноценная история победа есть? Ли нет такого ощущения, нет. Ну то я тоже три очка, это три Я не знаю, нет. по конца <laughs> пенальти не могу сказать, потому что я не могу оценить. Ситуацию. Нет, я, я не сам пенальти, я говорю, Кружение". Нет, сам пенальти это тоже результат атаки. Это вырывание защитника из глубины, который наигрывается. У нас он часто вырывается именно защитник, да и все остальные поддержат. Он ворвался на высокой скорости, спанули, спанули. Пенальти это итог, итог атаки, значит команда такой Это мало разница. Мы, мы бьем, бьем всего лишь три пенальти в сезоне, поэтому мы на них не рассчитываем. Поэтому мы и мучились, чтобы бить. что непривычно для нас с тобой. Так что я думаю, это заслуженно.